Так, валикум салам. Хорошо, спасибо, Баркал. Так, если звук есть, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Я приветствую вас всех. Вот, и тут появились пару вопросов уже. Не успел зайти. Так, Валай, валикум салам, Дион. Так, секунду. Насчет вопроса. Иса Мусаев. Так, еще раз, валикум салам. Катарская версия Тумсо. Что ты мог бы добавить? Ведь во время теракта против Яндарбиева ты был в соседнем государстве, да? До его гибели ты бывал у него дома. Да, действительно, за месяц до того, как это произошло, как убили нашего экс-президента Зелимхана Яндарбиева, я бывал у него дома в Катаре по его приглашению. Ну, как я говорил ранее, у меня своя версия. Я рассказал, как я это вижу, вот, и сказал, почему. Ну, потому что даже арабам или амиру Катара или там другим авторитетным людям из Катара было вообще без разницы, кто такой Кадыров. Они даже многие не знали, кто он такой на самом деле, и вообще не знали эту фамилию. Я не думаю там насчет какого-то интереса, что якобы они это... Ну, я рассказывал про это. То есть я не согласен с этой версией. Вот так коротко я ответил на этот вопрос, потому что об этом уже сказано. Вот. Кирилл Воин. У меня вопрос, почему Ахмад предатель, если он изначально обозначил свою позицию? Нет, Ахмад Кадыров был врагом чеченского народа. Он никак не мог быть предателем чеченского народа, потому что он не предавал чеченский народ. Он верой, любовью служил той структуре. Раньше эта структура называлась КГБ, потом ФСК, ФСБ. И никогда не изменял. Вот так верой до конца служил этой структуре. И поэтому я и говорю, что он был врагом чеченского народа. Тем более в 1999 году, в канун начала второй, как называют, войны, второй русско-чеченской войны, Аслан Масхадов, президент Чеченской республики Ичкерия, издал такой указ, где четко говорится, что Ахмад Кадыров является врагом чеченского народа. Да, он герой России, да, он там патриот России был. Вот. И скоро я еще выставлю материалы, опять же подчеркну, что еще один факт выложу, что он являлся врагом чеченского народа. Он никогда не был на нашей стороне. Далее. Массабусаб Тагвар, да, алаш ва алейкум ассалам. Вежри. Ну вот именно, Иса Мусаев, какая разница, предатель или враг, почему ты акцентируешь на этом внимание? Ну вот я уже сказал про это. Враг есть враг, он никогда не станет предателем, потому что он враг. Понимаешь, Иса? Предатель, он может потом все-таки понять, осознать, попросить у народа прощения, у Аллаха прощения и быть как-то уже патриотом, искренним патриотом. Это возможно как. Вот поэтому я говорю, что Ахмад Кадыров являлся врагом чеченского народа. И это первый человек, который взял на себя вот эту ответственность за начало внутричеченской войны. Такого в истории, чеченской истории, не было.
Если Аслан и Шамал знали, что Ахмад агент, почему они его не судили? Ну, то было в другое время, понимаешь? То было другое время. И если бы это было бы сегодня, то было бы по-другому. Значит, это была наша ошибка, общая ошибка, что мы не призвали таких людей к ответу. Думали, надеялись. Chechen Times, wa alaikum assalam, wa marsh, Dave Marshall. Wa alaikum assalam, Dave Marshall. Ну вот, да, наивными тогда были, я так могу сказать, да, действительно, после того, как начали упрекать правительство, власть Чеченской Республики Ичкерия, что вот Ахмад Кадыров был КГБшником и так далее, то его вызвали в парламент, и в этом нашем чеченском парламенте Кадыров признал, что да, действительно, когда он учился в Бухаре, то ему пришлось подписать какие-то документы, что он будет служить КГБ. Ну, такая практика была раньше, да. И как получилось, что он служил до конца. До конца. Вот, и даже вот так я сказал насчет Кадырова, да. Вы все помните события 98-го года, когда мы были на грани внутричеченской войны. То есть разыграли религиозную карту, ваххабисты, суфисты. Это было специально разыграно для того, чтобы началась внутричеченская война, а потом, чтобы российские войска вошли как миротворцы, чтобы им не пришлось работать над сценарием похода на Дагестан, там что еще было, взрывы домов в России. Вот. И руками Кадырова они, Кремль, хотели начать эту войну. Не получилось. Не получилось. То есть власть Ичкерии не пошла на это, не пошла. Кверти. Анзор, ты анонсировал видео про блогеров. Нам долго ждать? Ну, чуть-чуть надо подождать. Терпение должно быть. Да, это такая сложноватая тема. Но мне абсолютно не нравится сегодняшнее действие многих блогеров, ну, не только блогеров, а вообще так личностей. Поэтому я лучше чуть-чуть подожду и обязательно выложу этот материал. Кирилл Воин. Считаешь ли своего двоюродного брата, тот, кто был с Асланом до конца, предателем? Его ведь он, по его словам, убил его. Ну, понял, о чем ты там не связано сказал. Это не мой двоюродный брат. Вот. Если он или там другой работает на этот режим, то да, я буду считать предателем. Будь это мой самый близкий родственник даже. Вот. А то, что он говорит там про эти разные версии, как был убит наш президент, сам подумай даже, в чьих руках он сегодня находится. Ему придется говорить то, что им надо. И все. Кайрат Куандик. Валикум салам, брат. Так, что ты думаешь об Эмирате Кавказ? Я видел видео казни, как они резали людей. Преступники должны понести наказание, но нельзя же так бесчеловечно. Ну, если честно, брат, я не знаю, о каком ты видео сейчас говоришь.
Я многое видел, ну, разные видео, но я не знаю, каких видео ты говоришь. Про Эмират Кавказ, да, у меня свое мнение. Я сторонник того, чтобы не дергали то, что у нас было, и чтобы не видоизменяли то, что у нас было построено несколькими президентами, которые отдали жизнь в борьбе против российского агрессора. Вот. И никто не имеет права вот это менять, изменять. Вот это. Я не знаю, почему там кто-то недоволен таким названием Чеченская Республика Ичкерия, да? Вот. Аюб Шишани, валикум салам. Брат, постарайся почаще выходить в эфир, а то, что Кадырова не судили, да, это было наше упущение, да, Аллаш, особо собственно, да, Аллаш. Упущение, наша наивность, наша ошибка, я так скажу. А насчет эфира, у меня в последнее время не получается вот так, потому что у меня много работы, и сейчас вот нахожусь в поездках, вот. Много видел, много общаюсь, много работаю, поэтому у меня так редко получается с эфирами. Но все же стараюсь работать с материалами, стараюсь. Да, техника сейчас мне не позволяет, кое-как, ну, пытаюсь. Иншаллах, все будет хорошо. Айсам Мусаев, у тебя был стрим с Тумсо о поездках в зарубежные страны. Скажи честно про свой паспорт и что ты там делал с официальной делегацией ЧРИ? Ты там был туристом? Ну, мне кажется, что я турист всю жизнь, потому что мне всю жизнь приходилось разъезжать по разным странам. Ну, отец был военным и так далее. Так что страны нет. Не поэтому не был я там туристом во время официальных поездок президента Чеченской Республики Ичкерия. Я был его секретарем-референтом. Я находился с ним рядом. После окончания Первой войны в 1996 году, да, какое-то время, я уже в мирное время, там, можно сказать, почти полгода работал программированием, радиосвязи и так далее. А потом уже стал секретарем-референтом президента Чеченской Республики Ичкерия. И во время поездок находился рядом с ним, уже официально. А потом уже стал его специальным представителем по особо важным поручениям. Вот. Анзор, что ты из себя представляешь? Чем занимался, какую деятельность вел? Ну, это мне отвечать перед Аллахом в первую очередь. Вот. И второе. Никогда в стороне не находился. Делал все возможное, что у меня было в руках. Вот что я скажу. Да, я, наверное, как всегда, медленно иду. Я просто пытаюсь ответить на все ваши вопросы. Поэтому я... Так, Айсам Мусаев, я ответил. Что знаешь об Ауди Бакуеве? Ну, я его знал лично.
воевал, погиб. Вот. Дал веру больше массу. Анзор, что ты скажешь про разбойников во время Чечни, как отдельное государство, было ли в Чечне единство? Ну, к сожалению, единства не было. И, ну, я не скажу, что это в первую очередь наша вина. Знаете, наша вина в том, что мы всю жизнь, сотни лет, скажем так, конкретнее, воевали против империи. И воевали лицом к лицу, один на один, как говорится. И в сегодняшнее время, вот последние две войны, также воевали один на один, без какой-либо помощи извне. Не было никакой помощи. И мы воевали, как говорится, против ядерной державы. У них свои институты, у них свои спецслужбы с огромным опытом. И они сделали все, чтобы разделить наше общество, вот, разделить нас. А насчет разбойников, ну, я многих разбойников знаю, пофамильно даже. И эти разбойники сегодня находятся рядом с теми, которые называют себя властью в Чечне, вот как говорится. И спокойно живут в Москве. Вот этих разбойников я знаю. Некоторых они сами убрали. Василий Долгтрев, Анзор, здравствуй, Василий. Если работа мешает продвижению канала на Ютубе, бросай ее. Что бросать? Работу? Ну да, я, можно сказать, уже должен. Потому что я вижу, что этим заниматься мне уже, так сказать, всю жизнь. Скажем так. Насчет паспорта. У тебя есть паспорт, Ичкерии, да? Вот у меня есть паспорт Ичкерии. Паспорт Ичкерии. Так, как вы думаете, Российскую Федерацию ждет распад по-хорошему или гражданская война, да? Ну, я думаю, распад будет и, наверное, уже по-хорошему. Мне так кажется. Мухаммед Technology Innovation. Возможен ли дворцовый переворот в России, если санкции прижмут элиту? Ну, они уже прижали эту элиту, как мы видим. Но российское общество, оно сегодня пассивное. И я как вижу, как мы видим, все, они сами создают себе проблемы. Они бы, если бы встали бы, многое решили бы в своей стране, и наконец бы воцарил бы мир, не было этой диктатуры, вот, и жили бы ничем не хуже других. А сегодня посмотрите, как живут в глубинке России, вот эта нищета, то есть они бы и этого лишились бы, не было бы этого, если бы там была бы нормальная власть. Так что всегда в любом государстве сила только у народа, а не у власти. Айоб Шишани, твоя работа очень важна, особенно для молодежи. В последнее время кадыровская пропаганда много времени уделяет молодежи, но все мы знаем, что без Кремля они ничего из себя не представляют. Ну, вот именно
их цель сегодня – это молодежь. Они делают все возможное, все способы, все методы, вот, чтобы зазомбировать эту молодежь, зазомбировать ее. Искажает правду, искажает историю, вот. Преподносит так, как им это нужно. Вот в основном самое первое, что они делают. Но сегодня такое время, есть такие технологии, что мы можем, и у нас есть многое в наших руках, что мы не можем не позволить делать, чтобы они добились своих целей. И не добьются, иншаллах. Что произошло с Мусой Ламаевым? Он пропал отовсюду. Ну, я не знаю, Хасан Аушев. Я его видел на Фейсбуке, делал какие-то публикации, но, насколько я знаю, насколько я понял, жив-здоров. Альхамдулиллах. Иса Мусаев. Я отвечаю на твой четвертый, наверное, вопрос. Анзор, на что живешь в данный момент? Про паспорт так и не сказал. Спасибо, что хоть наполовину ответил. Но у меня сегодня есть паспорт, с которым я могу разъезжать по разным странам. И этот паспорт, еще раз покажу, который выдавался после Первой войны до начала Второй войны, то есть 97-й, 8-й года. Того паспорта, о котором ты говоришь, у меня его нету, но я знаю, про который ты паспорт говоришь. Насчет, так, на что живу я в данный момент, ну, как говорится, на что можно, работаю, как и все остальные. Ханал дохшук. Алхамдулиллах. Парабеллум, алейкум салам. Ну, опоздал ненадолго. Мы тут. Раб Аллаха. Анзор, как думаешь, участие в Абхазской войне была ошибкой и заблуждением для наших чеченцев? Ну, об этом говорили наши президенты, и я считаю, что уже надо забыть про это. Я не сторонник, чтобы чеченцы участвовали в каких-то кавказских конфликтах, или там, чтобы другие участвовали также в других в этих конфликтах на Кавказе, потому что все эти конфликты, все эти войны в первую очередь выгодны России. То есть она раздувает вот этот пожар на Кавказе, чтобы мы имели конфликты между собой, между народами. И я сторонник того, чтобы у нас было согласие на Кавказе со всеми народами, и чтобы у нас был мир на Кавказе, и было единство на Кавказе, чего нам сегодня не хватает. Я не хочу, чтобы какие-то там другие силы извне управляли нами. Вот. Как я говорил, те силы, у которых есть огромные опыты стравливания народов, вот, я про Россию сейчас говорю. Поэтому любое участие – это ошибка. Ошибка. Шапурхан Хасан, I am from Afghanistan.
Welcome, Shapur. Assalamu alaikum. If you want, you can ask any question here, so I'll try to answer. Галай, Анзор, что значит, что поддержки не было извне? Я не хочу сказать, что не помогали наши братья, соседи, ингуши, дагестанцы, там, черкесы или другие. Нет, такая помощь была от наших братьев. Ну, я имею в виду от больших стран, например, как Турция помогает Азербайджану, да, в военном плане. Или там другие страны, чтобы нам когда-то чем-то помогали. Во всем, не то, что там вооружение и так далее. То есть, поэтому я говорю, что мы, чеченцы, на нашей чеченской земле воевали против российского агрессора лицом к лицу, один на один, вот, и, скажем, с автоматом Калашникова и РПГ-7 с гранатометом. Вот что в основном у нас было. Благородный боец Баудин Бакуев, Аллах Азут Побол Дойцун, бригадный генерал из Тайпа Чайберлоя, был нашим братом. Да, я его знал, коротко сказал, Аллах Азут Побол Дойцун, и знал его лично еще с Первой войны. Он действительно погиб с оружием в руках, воюя против российского агрессора. Аллах Азут Побол Дойцун. Кайрат, Анзор, на войне страшно. Можешь рассказать, что испытывал? Ну, я участник первой русско-чеченской войны. Ну, как сказать, никто не хочет умирать, но как-то, наверное, может, было и безразличие. Молодой был, и потому что знал, что все-таки я на своей земле, я на стороне правды, к нам вошел враг, и мы встали, и если убьют, то я знаю, за что я погибну. Вот так. Ну, такое отношение было. А потом уже привыкаешь к свисту снарядов или пуль. К этому привыкаешь тоже, ну, через некоторое определенное время. Но я никому не желаю испытать этого, не желаю. Ну, еще хочу добавить, что во время Второй войны меня не было, но в стороне тоже не находился. Старый горец, вот ты сейчас у меня получишь, жди. Анзор, ты говоришь про 98-й год. Это как раз тот год, когда ты забежал в Малайзию и не возвратился, вояка предал своего отца и сидишь ну, короче, и так далее, и тому подобное. Знаешь что? Я тебя как-то посылал, и посылал в свой инкубатор. Иди туда-обратно. Я в 98-м году, весь 98-й год находился в Чеченской республике Ичкерия. И, как я тебе сейчас сказал, иди в свой инкубатор и передай привет своему шефу-балбесу. Вот он меня знает лично. Так, Зунун Хож Амниязов. Анзор, вам не кажется, нашу мусульманскую веру просто сделали приманкой, везде по очереди уничтожают нас, мусульман. Я уже засекаю 30 лет. Ну, я тоже могу
такое же сказать, что нас легко использовать, и нас вот, и использовали. Делят на группы, потом вот уничтожают. Так, вы так быстро пишете. Анзор, скажи про конфликт в Палестине, брат. Ну, у меня такое же мнение, я знаю, что у вас это же мнение. Я поддерживаю своих братьев-мусульман. Ва алейкум ассалам. И насчет там, да, брат, Ников, насчет Палестины. Ну, я вижу, и действительно больно смотреть на эту картину, когда из-за кого-то, из-за чьих-то интересов погибают мирные жители. Ну, без разницы, да, вот чисто по-человечески. Без разницы, вот с какой стороны во всем мире, я имею в виду, когда из-за этих чьих-то интересов погибают мирные жители. Будь это в Палестине или там в Сирии, в других странах. Потому что мы знаем, мы, чеченцы, знаем цену войны, вот, как это больно, как это сложно. Это убивает. Кадыров дальше читать не буду. Ассаламу алейкум, Анзор, ты кем работаешь? Я заметил, ты часто ездишь по странам ЕС. Ну, в данный момент я тоже там же, в странах ЕС. Много работы. Много работы. И вот, пока вот эту папочку заработал, я, может, потом расскажу, что это такое. Постараюсь. Кем я работаю? Ну, у меня такая работа. Я занимаюсь тем же, чем занимаются остальные чеченцы тут. Вот, официальная работа и так далее. Так, как же вы быстро пишете все. Ну, что, Вольф, Хотейпан Алрувы, Ву, Тейпан Алруву, Алхани Парадутва. Так. Ну, Волд 8089. Ва алейкум салам, брат. Анзор, что ты думаешь про мысли ислама? Ну, я просто пока принципиально отвечать на такие вопросы не хочу. Я тут видел, меня спрашивали насчет Тумсо. Поэтому я как-то их игнорирую. Я извиняюсь, потому что у меня скоро выйдет материал. Вот как-то держу эту информацию. Эйсам Мусаев, я заметил у чеченских блогеров возникает неловкость, да? Когда речь заходит о Шамиле, об Ислане, о Нурдосе. Как считаешь, почему? Скажи о Шамиле Басаевой, если можешь. Ну, я, как и вы все, могу быть с чем-то согласен и быть не согласным. Да, есть много чего, с чем я был, скажем так, не согласен с Шамилем Басаевым. Но другая сторона,
Он воевал и воевал против российского агрессора и отдал свою жизнь, воюя против этих агрессоров российских, которые убивали чеченский народ. Вот. Поэтому с этой стороны он, да, герой. Но с другой стороны, да, я считаю, что не надо было брать, например, такие акции на себя, как Беслан и так далее. Вот. Потому что много фактов про Беслан, я много раз об этом говорил, что там уже были замешаны сами российские спецслужбы. Поэтому, вот как написал Абу Усейд, мы гордимся ими. Да, я горжусь всеми теми, которые оказывали сопротивление, воевали против российского агрессора. Для меня они герои. Грозненский Анзор, брат, по паспортам Ичкерии, которые выдаются в Европе, скажи, делать его или нет, какие плюсы или минусы. Ну, это от тебя зависит, брат. Ты можешь его сделать, и он у тебя будет. А так, где его принимают, вот, ну, про это я ничего не могу сказать насчет этого. Я не думаю, что ты сможешь поехать с этим паспортом в Америку или, скажем, в Лондон, в другую страну. Мусульман в Ютубе троллит ФСБ. Пусть автор этих вопросов про Шамиля Беслан начнет с 92 года, а также про сотни тысяч убитых детей в Чечне и как Осетия им помогает. Чего из этого надо? Когда вот говорят о терактах, но почему-то не говорят о таких же, даже более масштабнее терактов на территории Чеченской Республики Ичкерия по отношению к чеченскому народу, когда сотнями, когда тысячами за раз убивали мирных жителей. Почему-то мир об этом молчит, почему-то мир не хочет об этом вспоминать, говорить, хотя все прекрасно знают, даже примерное число людей, сколько было убито на территории Чеченской Республики Ичкерия. Вот даже сама Российская Федерация говорит, что вот было убито 150 тысяч. Да это огромная цифра, огромная цифра. Мы, чеченцы, говорим, что было убито около 300 тысяч наших граждан, из них минимум 40-45 тысяч детей. Об этом тоже надо говорить в первую очередь. В первую очередь. Василий Докторов. Анзор, похоже, книгу закончил писать. Скоро тираж выйдет. Ну, с книгой я не спешу. У меня куча другой работы. Ну, просто мне хочется это сказать, но я просто не хочу это сейчас говорить. Много работы. Так, Кайрат, Анзор, 2 войны прошли, прошло много лет, многое произошло, погибло много людей, было и счастье, и горе. Как живется после такого? Можно ли оставить это прошлое или живешь с этим? Ну, я не могу это оставить, не могу. Я каждый день вспоминаю и думаю об этом.
И вся моя деятельность, даже вот этот эфир, даже вот этот канал и другая деятельность, вот именно из-за этого. Это наша история. Мы не вправе забывать то, что с нами сделали. Я не призываю к революции, я не призываю мстить, там, к войне, взяться за оружие. Нет. Сейчас другое время, что мы с легкостью вот, можем сохранить то, что было, то, что произошло. У нас, ну, есть такие, как я говорил, технологии сегодня. Вот. Хотя некоторые силы, даже многие силы попытаются изменить эту историю и сделать все, чтобы мы забыли то, что с нами сделали 20-30 лет тому назад. Вот. Такое не забывается у нормального человека. Я считаю, что мы наоборот должны сохранять то, что было, и передавать молодежи, которая уже растет, чтобы они тоже знали, что происходило на нашей земле, кто виноват, кто способствовал этому. Такое не забывается. Холодное лето. Что для этого нужно, чтобы получить паспорт Ичкерии, если я не чеченец? Спасибо за ответ. Ну, я где-то в интернете видел, что можно где-то заказать, купить. Точно конкретно адреса я сейчас не могу сказать. Так, интересный вопрос. Чужой среди своих. Если мы получим свободу, что мы будем делать с фанатиками? Ведь имамы будут призывать нашу молодежь на войну, если начнется война на Востоке. Понимаешь, о чем я? Ну, я более чем уверен, что того, что было, больше не будет. Не будет. И кто будет призывать к войне, то мы сможем остановить таких людей. Хватит, навоевались. Навоевались. Нам бы стабильности, нам бы той свободы, чтобы люди свободно дышали, чтобы люди свободно могли высказать свое мнение, как это было раньше. Вот. И как говорили наши лидеры, чтобы у нас были те гарантии безопасности для нашего народа. Вот чего мы хотим. Я не хочу, чтобы нашей молодежью так заигрывали, чтобы наша молодежь куда-то рвалась, погибала. Нет, я противник этого. У нас в своем доме пожар сегодня. Да, пожар. Потому что есть эта нестабильность, есть та диктатура. Люди по сегодняшний день пытаются уехать с родной земли. Люди просто так не уезжают. Если есть проблемы, вот только тогда люди уезжают. Эти проблемы есть. Поэтому нужно работать в этом направлении в первую очередь. Так, Исам Мусаев. Под руинами Грозного осталось до 30 тысяч русских, которых Россия никогда не востребует, так как знает, что это ее рук дело.
если бы ты стал президентом, ты востребовал бы их. Ну, я начну с концовки, что ли. Я не хочу стать президентом, нет, я не хочу. Это во-первых. Но во-вторых, конечно, Россия не заинтересована, чтобы вот такие массовые захоронения находились, чтобы люди узнавали об этом. Вот. Потому что мы, чеченцы, лучше всех знаем, что на нашей территории чуть ли не рядом всех военных баз российских вот существовали вот такие массовые захоронения, где они, российские оккупанты, закапывали десятками, сотнями мирных жителей, а также своих солдат, которых они на месте тоже сами убивали за неподчинение и так далее. Так что я с уверенностью, и как-то раньше говорил, что сегодня, когда идешь по городу Грозному, то я думаю, что человек просто должен аккуратно наступать на эту землю, потому что каждый метр этой земли пролит кровью. И возможно, что во многих местах есть эти массовые захоронения. Я считаю, что когда все станет на свои места, мы должны поднимать эти вопросы. Должны. Ровер, да оставь его просто. Человек зашел, ему хочется чуть потроллить, спровоцировать. Я про Ингуш Инг, про него. Хватит, не надо разыгрывать вот эти карты, делить народы. Все мы одинаковые. Тим Волфберг, вот именно, когда я вижу их концерты, то я просто вижу эту картину, разрушенный город, везде трупы и наших, и не наших. Ну как можно, это вообще вероломство. Устраивать такие пляски с Басковым, с Зверевым, как ты написал, Тим. Валейкум салам, Шапурхан. Тринадцатый воин. Валейкум салам, Саваш. Массо бусалтагли, воин. Делрейская массана, доцандал гяч, Аллаха, заткобал, доцей массера. Так, вопрос при сохранении государственности Ичкерии. Какому экономическому, социальному? Ну, если честно, я не понял вопроса. Ну, я считаю, что мы должны сохранить нашу государственность и ничего не менять. Может, где-то там, да, что-то как-то изменить. Uh, 3x
как ты относишься к суфиям? Ну, раз ты суфи, например, то, ну, оставайся им. Что я сделаю, например, да? Считаю, что нельзя вот так заигрывать с этим. Нельзя. Нельзя. Именно вот так и хотел разделить, и, ну так, и даже смог Кадыров разделить общество в Чечне, в Ичкерии, на суфиев, на несуфиев, и стравить друг на друга. Но до войны это не дошло в 1998 году. Shapurhan, Nizam, I need information about Chechnya, Dagestan and Caucasus. What kind of information you need? We can give you any information. Just you can ask whatever you want. Wa alaikum salam, брат по духу. Массера бойдал, это Allah рейсху. Иса Мусаев, ты согласен с тем, что твой отец в 1996 году спас российскую армию от уничтожения, подписав договор с Лебедем, Хасавюртовские соглашения, и дав им уйти во свояси? Да, я согласен, что он спас Масхадов, спас российскую армию от уничтожения. Как бы там что ни говорили, вот нам не дали добить чеченцев и так далее. Там еще ультиматум они ставили. Пуликовский, кажется, был 48 часов. Это во время боев в августе 1996 года. Вот. И хотя они ничего там не смогли бы сделать, российская армия не смогла бы ничего сделать, потому что операция очень была обдуманная, все шаги. И поэтому, да, действительно, мы могли бы уничтожить эту армию, эти дивизии, которые находились в Грозном. Они были все окружены. И в обмен на то, что будет перемирие, что российские войска выведут, мы пошли на это. Мы отпустили эту армию. Отпустили. И я думаю, что это нормальный шаг. Нормальный шаг. Хотя Россия пошла на подлость. Подписывая договор, вот этот Хасавюртовские соглашения, они знали, они уже планировали вторую войну. Это уже на совести России. И обязательно, когда придет то время, мы вернемся к этому Хасавюртовскому соглашению. Мы также вернемся к договору, к мирному договору, который был подписан между нашими президентами Масхадовым и Ельциным в мае 1997 года. Обязательно вернемся к этим договорам. Вот. Явилась истина. В 90-х при Ичкерии ты знал Кадырова лично в лицо? Ой, да я просто много могу вспомнить, рассказать, но просто не хочу про этого балбеса говорить.
XXXXX. Нет, наоборот, ваххабиты разжигали войну и выполняли задания ГРУ, тогда как суфии призывали не вестись на провокации. Как я вижу, ты не в курсе вообще событий. Ну, зачем ты пишешь то, что ты не знаешь? Все было как раз по-другому. Все было по-другому. И не надо вот как бы стравливать нас с этими кремлевскими терминами. Не надо. Ингуш, отпустить русских было ошибкой. Сегодня это очевидно. Нет, почему? Я не считаю, что это было ошибкой. Да, не считаю. Есть, господин пишет, есть древняя поговорка: не опирайся на воду, не верь русскому. Ну, у нас по-другому как-то говорят. Как это сейчас перевести? Я не хочу обидеть русских, да, есть много хороших русских, я не хочу на народ что-то говорить, я не сторонник этого, но наши деды так говорили, прадеды даже, что у русского человека 9 раз меняется мнение ко дню за один день, то есть 9 раз он может изменить свое мнение. Вот. Так, Исам Мусаев, сделал бы он это по новой, сожалел бы он сегодня, ведь они были в полной катастрофе. Ну, да, российская армия, российские военные были в полной катастрофе. Я как сейчас помню это радиоэфир, как они рыдали, как они ныли, просили свое командование, чтобы артиллерия приостановила обстрел своих же позиций. То есть вот такой бардак был. Бардак. Но если бы это касалось бы мира, то любой наш лидер бы остановил бы войну, отпустил бы этих вояк, даже не тронули бы мы, что мы и сделали в 96-м году. Отправили их, отпустили, сопровождали даже. Так. Поэтому каждый день мира на нашей земле, это значило многое. Потому что каждый день убивали наших мирных жителей, или исчезали, или там ловили на блокпостах. Вот какова цена войны. Ассалам, так, Хайния, меня. Валикум салам. Вайкам грамотно цахалардара аль-хит хон вейн шолгат ван балар. Хадейна хухитара. Ну, переведу. Как ты думаешь, это начало Второй войны, это была причина того, что наш народ был малограмотный или вот так, и что думал об этом твой отец. Абьях цабилас, версимата. Нет, причина была не в том, что была ли это причина, ну, вина нашего народа или нет. Не было вины вообще абсолютно нашего народа. Не было. Да, Вторая война, это был как принцип, это как реванш за
позорный проигрыш в Первой войне. И вторая причина начала Второй войны – это привести к власти вообще неизвестного человека, Путина. Вот. То есть он пришел на нашей крови. И, как мы помним, российские генералы кричали, говорили, что вот мы пришли теперь, чтобы не уходить. Хотя им придется когда-то уйти. Придется. И что вот поэтому нет тут причины, нет тут вины нашего народа. И когда, как я говорил сейчас буквально недавно, Первая война уже вот-вот заканчивалась, они уже начали планировать Вторую войну. Я не буду винить свой народ. Хотя есть такие мерзавцы, такие подонки в лице Кадыровых, которые говорят, что вся вина за депортации и за начало войн лежит на чеченцах. Как это можно говорить? Я свои тоже. Вот у меня такой ответ. Так, алейкум ассалам. Хасан Аушев, не пачкайте хотя бы этот канал своими взаимными оскорблениями, имейте совесть, вам площадок не хватает. Ну, у кого-то язык чешется, у кого-то пальцы чешутся, вот, хочется вот написать им, стравить друг друга. Ну, я просто не знаю, где совесть у этих людей. Им что, действительно больше нечего делать? Не надо стравливать друг друга, тем более народы. Нельзя. Делах киргиз. Аллаха побойтесь. Абу Усайд, я не знаю, ты, наверное, ко мне это тоже, ну, задаешь вопрос. У меня вопрос к нему. Была ли причиной нашего выселения в 44-м наша безграмотность или в 1795-м при шейхе Мансуре была ли причина нашей безграмотности, или в 1817 году при Байсангуре мы были безграмотны? Ну, об этом я и говорил, что нет тут вины народа. Были мы грамотны или безграмотны. Ну, вообще, как это можно задавать такой вопрос? Если с тобой рядом проживает агрессивный сосед, ты не сможешь его просто так остановить. Наша проблема в том, что у нас есть такой сосед на севере, Россия, которая всегда вторгалась на территорию нашей земли, родной земли. То нас выселяли, то нас хотели покорить, начинали войны, называли нас там когда-то бандитами, потом сепаратистами, потом террористами, ваххабистами, фундаменталистами, исламистами и так далее. Вот вешали эти ярлыки и начинали войны против нас. Здесь вина не в том, что был грамотен народ или нет. Вот. А проблема в том, что у нас такой сосед.
Иса Мусаев, ты опять про Катар. Все-таки Катар, мягко говоря, не совсем самостоятельный. Там американцы. И по версии Тумсо русские договорились с Катаром. Твое мнение? Взрыв, который произошел в Катаре во время убийства экс-президента Чеченской Республики Ичкерия Зелимхана Яндарбиева, произошел буквально недалеко от штаба, американского штаба, там и ЦРУ у них было. Вот. И да, действительно, там Катар особо не был самостоятельным. Были американцы. И в таких вопросах там диктовали бы американцы, я думаю. А не Амир Катара там ставил какие-то условия вот этим к Путину и другим. Вот мое мнение. Слава Самусев. Анзор, а расскажешь про отца Аслана Масхадова? Кто был его отец, твой дед? Очень интересно. Ну, дедушка мой, я его очень любил. Он умер, когда мы еще жили, в 89-м году было. Тогда мы жили в Литве, в городе Вильнюс. Вот. И в нашем селе, в родовом селе, он был авторитетным человеком. Все жители этого села относились с большим уважением к нему. Вот. Да. Канал «Хозяин». Анзор, вас никто из россиян не хочет вас покорять, мучить. Скорее наоборот, это вы агрессируете. Россия защищается. Я не знаю, было ли правильно присоединять Чечню в 19 веке. Думали, что будет мир. Ну что, присоединили? Да лучше бы вы ее отсоединили, не вторгались бы на нашу территорию. Меньше у себя было бы проблем, и меньше бы создали бы проблем у нас на Кавказе. Не лезьте на территорию чужих земель. Вот. Дайте людям жить спокойно. А насчет агрессии, не знаю, нам как-то и дела не было, например, в 1994 году до России. Мы уже не вторгались на территорию России. Нет, к нам пришли наводить конституционный порядок и уложили там десятки тысяч своих солдат. Ну и что, радуетесь, да? По башке дали, еще там дали, потом ныть стали. Чеченцы такие, чеченцы другие. Нет, чеченцы защищали свою землю. Я вижу тут наплыв троллей. Иса Мусаев, опять ты. Правда, что Висаитов ваш родственников, ты с ним виделся? Скажи о нем что-нибудь.
Да, действительно, Висаитов, Мулади Висаитов, участник Второй мировой войны, он является нашим дальним родственником. У меня есть еще дальние родственники, которые дошли до Берлина тогда во время Второй мировой войны. И нет, я Висаитова никогда не видел, к сожалению. Но мой отец был наслышан их подвигами во время Второй мировой войны. И вот и оттуда у него пошло вот эта тяга к военному делу. И поэтому он решил пойти учиться военным. Сначала в Тбилиси, в это Тбилисское артиллерийское училище. Затем в Ленинграде, это была академия Калинина, тоже артиллеристом там он вот учился, стал военным. Вот. Чечен, ну я не знаю, ну почему ты лезешь вот несколько раз вот я тебя замечаю, но вот ты пишешь: Анзор, почему ты архив не публикуешь как есть, почему ты скрываешь религиозные факты? Например, когда Аслан Масхадов объявлял шариат, как он поменял герб вместо волка, шагаду и другие его законы. Знаешь, что я скажу? У меня есть документы от президента, от Масхадова, от Халима Садулаева, где стоит штамп, где стоит печать с гербом, ну, с волком. Вот. И поэтому не надо как-то заигрывать с этими терминами. Объявление шариата. Шариат объявляли несколько раз на территории Чеченской Республики Ичкерия. Вот. Ты хоть сам в курсе этих всех событий, вот, хронологически, скажем так? В курсе? Так, я уже вижу, что тут, ну, как я чуть ранее сказал, зашли тролли, наверное, их запустили сюда, вот, провести свою работу. Ну вот, скоро я уже закончу с эфиром. Мне очень хотелось встретиться с вами, поговорить с вами. Как я всегда говорю, мне очень интересно делиться своим мнением, Ва алейкум салам, Наим Ном. Дейлер Машалхил. Иншаллах, ничего не забыто. Да, Иса Муса, я поймал твой вопрос. Я сегодня отвечаю только на твои вопросы почему-то. Ну да, на другие тоже. Сейчас отвечу на твой вопрос. Последний вопрос. Если бы ты мог отцу что-то сказать, что бы ты сказал бы ему? Я не знаю. Сложный вопрос, честно, сложный, но, наверное,
поблагодарил бы в первую очередь. Для меня это бесценно, что он сделал все, чтобы сохранить нашу историю. Чтобы сохранить нашу историю, нашу бесценную историю. Вот, наверное, самое первое. Самое первое. Канал «Хозяин», я же, кажется, насчет Ломаева отвечал, Муса Ломаева. Ну, ты можешь найти его на Фейсбуке, я его там видел. Мама Technology Innovation. Аллах, Рейс, спасибо большое. Барак Аллах. Ты пишешь, Анзор, пожелай здоровья своей маме от всех нас. Я также желаю здоровья вашим близким, вашим родным. Мне очень приятно, Мухаммад. Барак Аллах. Леди 1974, Лейлер Маршалхуй. Чечен, ты пишешь, твоя мама сейчас в Чечне? Нет, она сейчас в Норвегии. Она давно не была в Чечне. Давно не была. Muhammad Technology Innovation. Сейчас чуть подожду, все-таки. Ты пишешь про тот вопрос от Айсы Мусаева. Мол, я должен был сказать, папа, я тобой горжусь, надо было бы сказать, ты говоришь. Ну, мне хотелось бы, ну, я именно скажу, я бы поблагодарил бы, если бы это произошло бы, например, так говорю, да, если так представить. Ну, поблагодарил бы, что сохранил нашу историю. Вот. Я знаю, потому что я много общался в последнее время, я знаю, как он много думал, может быть, даже чувствовал, что вот-вот что-то может такое произойти. Ну, алхамдулилlah, он не попал в руки живым. Вот. Вот что я скажу. Дубай, моб, игнорируешь меня, не отвечаешь на мои вопросы. Может быть, я не отрицаю, может, я где-то нечаянно пропустил, но не проигнорировал, да, если там какие-то провокационные здесь вопросы бывают, я их игнорирую. Так что, если есть возможность, повтори, я постараюсь ответить. Ну и еще, тогда я сейчас уже закругляюсь. Анзор, куда ездили, показывали дорогу, а я все еще в поездках. По разным странам Европы. По разным странам Европы. Проводить определенную работу. Так что. Ингуш Инг, хотя ты не ингуш, я уверен, даже Абу Валид сказал, что Масхадов не хотел признавать и так далее, и так далее. Ну перестань, не надо провоцировать тут. Сказал он, не сказал.
Не провоцируй тут людей. Так, хорошо. Ну что, расходимся. Я хочу всех вас поблагодарить. Я очень давно хотел выйти в эфир, у меня просто не получалось, это технически даже не получалось. Но будем стараться. Ждите, смотрите видео, материалы, распространяйте, подписывайтесь. Вот. И еще раз всех благодарю. Ну, попрощаемся. Адикер масера, Аллах, эфтобер масера. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Аллаху акбар.